Это город Казань. Самые красивые места, это у них там находится Кремль. Также смотрите, это какое-то там Министерство сельского хозяйства, давайте назовем. Смотрите, какой дом. Ну просто я когда увидел, я был в шоке. Скульптуры вот с бронзы. И вот в этот город мне появился заказчик, Татьяна. Она пригласила меня, вот у нее такой дом. Дом это Версаль, это тоже же вот уникальный дом, уровень просто нереальный, я даже не знаю со своим, будем говорить, сказочным стилем, что я мог там сделать. Ну, получилось сюда приехать, и я уперся, вот начал организовывать работу. Дали мне подсобников, столько, сколько надо. Вот смотрите, во дворе обязательно, в каждом дворе должен быть водоем. Водоем был сделан вот таким технологиям, но это не моя работа, но я показываю, что было на даче. Видите, гидроизоляция как была сделана, ткань какая-то резина тянулась, и вот на ней было сделано такой клад, ну, как бы из натурального камня. Ну, я не сторонник таких водоемов, я все-таки делал бы там железобетон, ну и по-другому делал. Ну, здесь очень сложно, был такой проект, такой эскиз, и заказчица ну, очень жестко требовала выполнения вот этих эскизов. Было все до миллиметра, вот эти все уровни просчитаны. Был специальный инженер, который с теодолитом, ну, будем пытаться делать. Ну, вот видите, после того, как они сделали водоем, ну, я немножечко там кинул своего камня, вот это орла сделал, начал цветочники приделать. Видите, там он, ну, разные уровни, там колодцы, у них что-то там не получалось, или там долго было. Ну, короче, я взял на себя вот эту работу, вот так вот орел каркас варится, смотрите, вот нашел я фотографии, но тогда фильмов я мало снимал, ну и заказчик не сильно любит, чтобы, ну мало кто любит, чтобы у него во дворе снимали, ну а как, жизнь идет, вот так я орла делал, где-то дней 5 я его делал, такая, ну вот сзади заказчица Татьяна выглядывает, то есть она за этим четко следит, за порядком, весь день она смотрит, чтобы работа шла. Очень высокая производительность у людей, то есть она, кто плохо работал, она убирала, приходили новые люди, то есть платила она хорошо деньги, реально платила. Вот мамик у меня помогает мне крылышки, перья заделать, я без жены своей никуда не езжу, нету смысла, жизнь короткая, чтобы я ее тратил себе. Вот Лена на покраску приехала, мы очень долго проработали, 5-6 месяцев, там, не знаю, это самый длинный объект, который у меня был. Вот, ну, видите, на заднем плане находится барбекю, то есть водоем, скалы, гроты, барбекю. Ну, видите, сзади я уже стал, вот эти камни слева сделаны, то есть подперку елочки. Елочки ну, привозились уже большие, готовые, то есть, ну, не было ждать, когда они вырастут. Ну, вот смотрите, какие интересные цветочник, скала, грот, и рядом там колодец. Это вот это все колодец сделано, я делал колодец, на котором были насосы для управления вот этим водоемом. Вот Лена красит орла. Орла нам дали модель. Она говорит, сказала, хочу вот такого орла. Он какой-то американский, какая-то, ну, то есть модель. То есть это была какая-то готовая работа. Не пойму, ну, не помню, с какого материала она сделана. Ну, такая дорогая работа какого-то мастера. Она принесла мне, ну, было легко по модели делать. Бери, делай. Ну, просто вопрос вот, ну, детализации. То есть, вот смотрите, камни какие, это все уже мои работы, потому что у меня таджиков не было, детей не было, без детей очень сложно работать. Я как бы не умею без детей работать. Обычно все, я только там рулю, а здесь мне вот пришлось и делать вот такие вот, это я так на работе, становиться, упираться и делать. Смотрите, какая интересная, необычная перила или сходы. То есть, ну, она требовала повторений, но это нереально, надо оформить. Короче, ну, очень такой серьезный заказчик, который жестко требовал, он видит здесь светильники. Ну, как могли мы работали, то есть ничего сказать плохого не могу, но вот у нее были такие требования. Она сама медик, и отсюда нейрохирург, и отсюда она до миллиметра требовала все это. Ну, а я, так как человек неряшливый, мне очень сложно эти миллиметры, ну, старался, короче, я старался, то есть все, вот, кроме меня, там, Лены никого не было, с Леной, конечно, все стало проще, но Лена на покраске, ну, и много на зачистке, мы вместе давно работаем, как бы, и она мои слабые или там хорошие стороны знает, я говорю каркаса, а чистовые зачистки, как обычно, на Лене или на зятях лежат. Ну, вот здесь мне пришлось самому упираться, вот такую рыбу мы сделали, ну, такая рыба у меня есть, я делал одному
за министру, короче, здесь, вот только здесь такая более злая, мы зубы сделали, перья. Вот смотрите, как внутри топка устроена, сюда потом мангал, поддувало. То есть мне, ну, хозяйка захотела зубы, ну, сделали зубы, вот, то есть подкраска, вот так он выглядит, видите, через хвост выходит дым. Вот такой вот, короче, рыба, не знаю, как ее называется, где-то я эскизы, картинку с морской рыбой, то ли окунь морской. Вот так вот Лена красит, видите, вот этот цоколь, подпорные стены. Посмотрите, сколько уровней. И вот это, что у нее там и фонтаны, и водоемы, и внутри бассейны. Вот этот, будем говорить, Александр, что-то я забыл уже, как его зовут, ну, очень сильно нам помогал. Он как бы здесь был типа завхоза, и он сторожил, спортсмен, ну, парень такую тяжелую жизнь прожил, и, ну, тертый калач, весь в наколках, ну, человек очень хорошим характером, ну, как, ну, у него мужик, короче, настоящий мужик. И вот это ж мы начали делать такие светильники. Вот смотрите, оригинальный такой продукт, светильник, сюда цветочник такой вот делается, это тоже моя работа, без помощников, как говорится, очень сложно без помощников. Там в Казани таджиков нет, и очень большие, короче, там работают татары и русские, то есть ну, достаточно хорошо работает, то есть таджики не могут с ними конкурировать. А я привык работать с таджиками. Ну вот попался такой объект, это чисто мои работы, вот так я это вижу, вот такого вот они примерно качества. Ну, конечно, было у меня помощников много, подсобников, там сварка, подносы, все это решалось, все четко. Ну, вот она хотела, чтобы это была авторская работа и чисто сделана моими руками. То есть, вот, ну, то есть ей не надо было много. А вот это, вы видите, фотография, то есть мне уже прислали, ну, случайно кто-то сфотографировал, мне перекинули друзья. Вот видите, такой вот водоем выглядит, и вот так она оформила двор, а это фотографии в работе. То есть, ну, она двор не дает себе фотографировать, ну, это ее право, конечно. Ну, вот, все-таки кусок жизни не вычеркнешь, охота что-то оставить на память. Ну, вот есть у нас вот такое кострище, вот эта змея медицинская, ну, она разрешила делать, подтекст есть, что хозяйка такая вот умная и серьезная, и хладнокровная, понимаете. То есть, не с медициной, змея тоже это такой, как бы у них, ну, знак. Ну, у меня там есть целый фильм, как я делал вот этот вот кострище. И вот помимо кострища мы такой домик, то есть домик такой мы сделали. Это гостевой домик, он ну, как нежилой, ну там можно переночевать, там кровать такая делалась, телевизор, бар, там, ну не знаю, там вот я пока дальше будет фильмы короткие, но есть отдельный фильм более подробный, как я его делал, как это делал домик. То есть опять очень большая площадь, пришлось мне его вот всю самому делать, то есть уже я схитрить не мог, на кого-то повесить, пришлось мне вот это сидеть и по 10 часов без выходных там, короче, делать эту работу. Ну, вот, ну, все равно с удовольствием вспоминаю Казань. Со мной реально рассчитались, и сильно нам помогли моей семье. Я ей настолько благодарен. Как говорится, она нас спасла. Ну, вот была такая вот история. Ну, вот это внутри, немножко видно, как внутрянка сделана. Там небольшой выход как бы на третий этаж. Вот такие пещеры, гроты, скалы. Вот это такая декоративная штукатурка вот этого домика внутрянка. Это Ленина покраска, тут эти ступеньки, очень сложно здесь ступеньки, ну, как бы они такие крученные в один оборот, потом в другой оборот. Ну, лучше, конечно, было их с улицы сделать, но у меня был такой заказ, чтобы ступеньки были снутри. Вот такие кованые двери, окна потом сюда вставлялись, и вот потом дорожки делались, ну, грибочки, украшения. И я вам опять покажу короткий фильм, просто кроме этого фильма ничего нету по этой даче. И, ну, там я 3 фильма есть по этой даче, в принципе, их можно найти. Ну, вот такой домик, вот так он выглядит. Ну, снимала Лена его, а я просто озвучиваю. Вот видите, домик немножко зажатый, деревьев много. Самое интересное, они были посажены уже готовыми. Ждать никто их не собирался, что они вырастут. Вот такая в лесу уголок леса у ней. И, ну, здесь как бы молодежный домик. У нее очень красивая дочка, такая, ну, просто красавица. Ну, и зятюха такой мне понравился. Не знаю, как у них там дальше судьба сложилась. То есть они приятные, не зажратые, хотя очень обеспеченные, ну, культурные, хорошо воспитанные. Ну, и приятно мне об них вспоминать. Ну, вот такой домик, вот эта рука моя мастера, я оставил такую как бы подпись, что это делал Володя. Вот он, видите, блогер делал, все. Ну, вот
Вот это ж, смотрите, и грибочки такие, и он там Татьяна, люблю заказчика. Я всех заказчиков люблю. Если не любить заказчиков, то ничего не получится. Надо любить заказчика. Тогда будет и работа идти, и будут оплачивать зарплату. Потому что ну, заказчики, всех, кто может позволить себе такую работу, они, как правило, экстрасенсы, они тонко чувствуют мастера, работу, и ты их не проведешь. То есть надо честно и ну, просто выкладываться, насколько тебе хватает сил. Потому что ну, иначе ну, ничего не получится. Чтобы делать такие объемы работы, то есть ну, приходится вот, упираться и работать. То есть, ну, это в принципе нормально. То есть для меня это все входит в понимание жизни, поэтому я смог сделать много работ и много объектов, и с удовольствием об этом вспоминаю. Вот видите, такие грибочки, мох такой вот, вот и корешки, вот и какая-то там, смотрите, божья коровка. Вон я вдалеке стою, пузатый, смотрю, по колено снимает, ну, дать конец рабочего дня. Видите, уже крыша появилась, а крышу там вот этот делал парень. Ну, варили каркасы мы вместе, потому что каркасы сложные, и как бы мне приходится, ну, быстрее я сделал те каркасы, потом на нее сложную такую крышу сделали, не знаю, чем это закончилось, мастера. То есть готовой мне законченной работы нету, хотя бы хотелось бы это увидеть. Потому что, видите, ну, очень интересные объекты, нереальная усадьба. И вот будем говорить, то смотрите, такая входная группа, интересные кованые ворота, такие кузнечные, вот светильнички, грибочки. Вот это все пришлось мне оформлять в этом доме. Ну, потом она, а вон видите, окошко уже вставленное, круглое. Представляете, какие сложные окна. То есть это все, ну просто работа. То есть, то есть вот такой домик. Ну, я их несколько штук делал, и один вообще делал таких высокопоставленных лиц, что раньше Хрущев в тех местах бывал и Брежнев. То есть, ну, а это вот я сделал в Казани такой дом. Город Казань великолепный, сильно понравились, люди уникальные. И что татары, что русские, они такой симбиоз получается, что... Ну вот смотрите, дальше это немножко я внутрянку покажу. Вот так вот дом выглядит, ну домик внутри. Ну потом они там какие-то интерьер поставили вещи там, которые там сундуки, которые сопутствуют этому домику. Ну нет у меня, это фотографии там 3 лет давности. И вот я так не вытерпел, поставил немножко фоток внутреннего интерьера этого дома. Смотрите, просто ну уровень великолепный. И вот это у нас Гога. Опять фамилию не могу выговорить, она грузинская фамилия, очень, ну, один из лучших специалистов у нас в России, это вот, который делает такие работы. Он, ну, не только скульптор, он еще и реальный художник, который там куча копировал картин. Я настолько мне повезло, что я с ним столкнулся, вот я с ним стою, и я как-то надо будет с ним созвониться и попросить, чтобы он разрешил мне там его мастер-классы показать, его работы. Он делает кучу, учит людей, по вот этим, это его бизнес, он где-то в Москве живет, у него хорошая семья, дочки у него, ну, то есть я очень благодарен судьбе, что мы увиделись. Ну, смотрите, какие полы, вот это такой кафель, это кухни, ротонды, то есть вот этот все проект делала сама Татьяна, хозяйка, и вот она добилась сделать этот дом. Ну, вот это на улице, это уже законченная работа, мне чудом дали вот эти картинки, вот так это выглядит, там и кухня, и вот такой навес, ну, то есть, ну, это немножечко вам Казани, это кукольный театр, то есть это в Казани такой кукольный театр, то есть город просто великолепный, и то есть ни дня не жалею. Вот смотрите, какой там магазин «Пирамида». Представляете, вот сколько мастеров, и вот это все там, ну, достаточно много денег, очень много спорткомплексов. И вот я был и Питер, и Москва, и вот Казань, считаю, один из таких ну, великолепнейших городов, одних из самых красивых, ну, там в России, ну, так считаю. Там, допустим, я и Киев видел, и Симферополь, и, то есть, ну, вот, смотрите, вот это у них там есть Кремль такой, то есть в Кремле находится, там тоже есть и кузнецы, и куют, и как бы, то есть, ну, такие деньги даже там делают, то есть, ну, такие специально такое сделаны, типа для ремесленников таких
выставочный павильон, где можно это увидеть. Смотрите, вот это какое-то министерство сельского хозяйства, если я правильно говорю. Смотрите, какие скульптуры, они с бронзы сделаны. Представляете, сколько денег вот это стоит. И это здание не старое, это здание современное. Это говорит о том, что есть структуры, которые готовы это строить. И вот смотрите, а это уже частный сектор. Смотрите, ну какой-то там, я не знаю, кто там, он, олигарх или кто он такой, ну, фамилию не буду называть. Смотрите, он умудрился свой двор оформить вот в таком стиле, скульптуры, ну, тоже известные какие-то мастера, я не знаю, но я был поражен уровню вот этого вот ну, строительства. Смотрите, это мечеть, центральная мечеть в Казани, то есть, ну, вот, все с мрамора сделано. Здесь Коран читается вот, ну, круглосуточно, то есть и людям разрешается заходить, смотреть сюда, то есть, ну, то есть это все доступно. Есть рядом мечеть стоит, рядом стоит церковь, две религии существуют, и ну, дружба татар и русских, это все за этим следится, то есть, ну, мне очень понравилось. Смотрите, город, он на воде, как Венеция, то есть, ну, а это меня не обижает. Меня кормили хорошо, вот бугульма, напиточек, пивасик, то есть мне дом шикарный сняли, мне, короче, баловали. Я тоже вот как бы и грибы собирали, там мой мамик, вот, короче, мы там, вот, ну, то есть она за мной следила, чтобы я не голодал.